Всем добрый день. Вот снял я опять двигатель с этого сажа Иж планета. Вот у меня образовалась проблемка. Кикстартер проскальзывает и все, не заводит. Вот, оказывается, у меня разобралась корзина. Вот эта трещотка слетела, вот, пружина, кольцо стопорное вот здесь. Вот она у меня слетела, куда делась вообще непонятно. Вот искал, позвонил в магазин, нету. Вот, ну с этого сделал, с пружины растянул ее, отрезал. Вот сейчас вроде держит. Да, что-то тут раз я не посмотрел, маленько корзина-то у меня ушатанная. Вот, зубы вообще слизанные. Так вроде не про цепь не трещала, ничего. Ездил. Вот. И корзины нету в магазине. Ладно, поставлю пока эту. Да и цепь тоже подвытянутая. Вот, отрегулирую сейчас коробку тоже. Снял вот эту стопорную пластину. Вот, и люфта убрал. Вот, сейчас, ну, буквально миллиметр, может даже меньше, нормально. Вот сюда тоже подложил пластиночку, еще одну. Вот не помню, вал вот этот, то ли 2 оборота делать надо, то ли 1. Когда вставляешь 2 оборота, что-то я сделал слишком туго. Да, вот. Пружина сорвалась, да как рубанул по пальцу. Ну, без этого не бывает. Вот, разрубил до кости как раз на суставе. Теперь палец не согнешь, будет постоянно лопаться. Ладно, это все фигня. Вот. Сейчас скоростя включается нормально, все работает. Вот. Сейчас соберу муфту. Соберу, поставлю крышку. Еще шарик. Вот отсюда потерялся шарик. Вообще, вот ну все обыскал в котельной. Ничего не найду. Куда укатился, понятия не имею. Еще надо шарик искать. Без него нельзя. Между штоками здесь, вот в первичном валу должен стоять шарик. Вот как так. Ладно, сейчас я протру диски сцепления и будем собирать. Вот диски я протер. Вот все просмотрел. Вот диски хорошие. Вот, ну я их недавно менял. Надо мне найти вот такой диск. Вот, толстый, первый, который ставится на корзину. Вот, я хочу сделать такую вещь. Короче, вот эта корзинка сверху ставится. Вот, она, когда сцепление выжимаешь, она гнется. Вот, если особенно затянутые болтики вот эти вот регулировочные неправильно, вот, неравномерно, ее выгибает, вот, сцепление, поэтому выжимается, бывает плохо. Вот такой вот толстый диск, он миллиметра 2 или 3 даже 3 миллиметра. Вот, хочу вот так вот
наложить сюда. Здесь высверлить. Ну, примерно, можно вот напротив дырок. Вот здесь, вот здесь, здесь, здесь. Короче, по кругу. Вот. И сваркой полуавтоматом каплями обварить. Вот. И тогда он никуда не денется. Его гнуть не будет. Вот. Но пока у меня такого диска нет. Пока будем собирать так. Так, вот этот ставим диск первым. Здесь вот имеется проточка. Эту проточку ставим вниз. Вот. Так, потом вставляем вот этот диск. Сферадо. У меня вот этот один диск поизношенный. Эти я менял. Так. Потом ставим пластинку. Так, ставим Сферадо. Снова вот ставим пластину железную. Так. Ставим Сферадо. Пластину. Вот, все диски я менял, все хорошие. Вот, кроме одного. Пластину, Сферадо. Пластину. Ставим Сферадо. Сверху ставим пластину. Вот. Это диск у нас в сборе. Вот так. Так, сейчас будем ставить корзину на место. Итак, друзья, приступаем. Вот мы собрали цепь, звездочки. Вот. Здесь вот стоят, не забывайте, два кольца волнистых. Вот. Будем ставить все вместе, аккуратненько. Аккуратненько совпадаем. Вот так. Где у нас шпонка? Вот она, шпонка. Вот она, шпонка. Так, резьба здесь левая. Так, шпонку поймали. Да, шпонку поймали. Вот. Так. Ключ здесь у нас на 17. Так, 17. Вот.
корзину мы поставили. Ой-ой-ой. Да, конечно. Вот, ребята, смотрите. Провисание должно быть не более 2 сантиметра. У меня. Во. 2 сантиметра точно есть. Да, все вытянулось. Но пока как бы... Ладно, это я все заменю, конечно. Это я все заменю. Но не сейчас. Еще походит маленько. Так. Сейчас мы померим, насколько она у нас падает. Так, в натянутом виде. Так, так. Да, ее надо менять срочно. Вот, цепь провисает очень здорово. Так, еще. Теперь смотрим, чтобы цепь, звездочки были перпендикулярно. Вот, правильно ли я поставил шайбы? Так, нормально. Цепь стоит ровненько, нормально. Вот, будем затягивать. Ну вот, ребята, все я поставил. Вы уж извините, неудобно одной рукой снимать и ставить. Вот. Здесь затянул. Вот здесь вот должна стоять крышка жестяная, одеваться на гайку, сюда в паз входить. Вот. Закрутишь, закернил ее, вот, чтобы не откручивалось. Вот, у меня ее нет. Ну, я и, честно говоря, и не знаю, где. Так. Теперь ставим шток, половиночку, коротенький. Вот, диски я поставил. Закрываем корзину нашу. Так. И вставляем пружины. Вот, наживляем одну. Вторую. Так, вставляем третью. Наживляем. Вставляем четвертую. Наживляем.
Так, теперь будем закручивать. В общем, как написано в инструкции, вот от болта до гаечки, до кромки гайки вот этой должно быть 3,5 миллиметра. Вот. Ну так как диск маленько изношенный, вот я поставлю 3, вполне хватит. Так, выставляем на штангеле. 1, 2, 3 миллиметра. Вот, и будем закручивать. Мало. Мало. Есть такое. 3 миллиметра. Так, закручиваем дальше. Сейчас я все наживлю. Вот, потом будем регулировать. Должны они регулироваться равномерно, иначе его будет перекашивать, будет неравномерный износ. Так, смотрим. Есть 3. Чуть-чуть еще. Упирается, есть 3. Так, здесь перетянул. Нормально. Здесь перетянул. Еще маленько. Еще маленько. Есть 3. Перетянул. Еще чуть-чуть. Есть 3. Так. Что такое? Перетянул. Есть 3. Ну вот. Выставили мы зазор 3 миллиметра. Так как диски подизношенные маленько. Вот. Моторную гайку затянули на коленвале. Корзину затянул. Так, отрегулировал сцепление. И не нравится мне вот эта штука. Большой. Ладно. Все нормально. Так, здесь все поставил. Вот, смотрим. Чтобы вот этот полумесяц и храповик стоял ровненько. Ровненько есть. Ну вот, как-то так. Сцепление собрано. Сейчас вытираем крышечку. От грязи, от всякой всячины.
Не хотелось, конечно, снимать двигатель, но пришлось. На улице больно слишком сильный ветер. Вот, и холодно. У меня в теплом гараже стоит машина. Ее надо выгнать и поставить в другой гараж. А туда мотоцикл. И собрать. Так и сделаем. Так. Крышка у нас все нормально. Прокладка хорошая. Вот, я ее в прошлый раз еще менял. Ай-яй. Вот. Менять я ее не буду. Все. Вроде все поставили. Все хорошо. Закрываем крышку нашу. Так, здесь сальники на месте, резинка на месте. Закрываем крышку. На герметик сажать я не буду. Вот, потому как хорошая прокладочка. Да я вообще не сажаю. Потом и прокладки рвутся. И если прокладка хорошая, зачем это надо? Всякие герметики. Она не пропускает ничего. Вот, все нормально, все плотненько. Так. Сейчас наживлю все эти. Так. Надо шлифануть движок, чтобы блестел. Вот, хотя он крашеный, он серебряночкой. Вот, можно потом покрасить или шлифануть, пускай блестит алюминий. Со временем потускнеет, конечно. Опять, ну ладно. Ну ладно, как закручивать крышку я уж показывать не буду. Вот. Пока выключаюсь. Так, ребята, ну что, движок я собрал. Вот, крышку затянул. Все нормально. Здесь вот эти вот все крышки, заглушки, краска помазал. Вот. Звездочка стоит у меня на 20, скоростная. Вот. Сейчас буду искать шарик. Вот примерно такого же диаметра. Шарик стоит между вот этими штаками. Но куда он улетел, вообще не понимаю. Вот, поставлю на мотоцикл и буду переделывать зажигание. Сниму вот это основание контактного зажигания, поставлю сюда датчик холла. Вот, выведу проводку. И все будет замечательно. Вот эту вот крышку, конечно, не надо было. Ну ладно, как-нибудь я продену. Я так думаю. Проводку здесь пропустить ведь надо было. Ладно, это не проблема. Сделаю. Вот. И поставлю сюда электронное зажигание. Потому что мне оно и лучше, и надежнее. Вот как-то так. Ну, на этом. Спасибо, всем пока.